Ребята, всем привет, меня зовут Макс, и ко мне, кстати, пришло сообщение, то, что в моем мире появился динамит, я такого не верю, давайте, ребят, сейчас зайдем и проверим. Если, ребята, то что нам, если будет реально этот, ну так, ребят, ну динамит, то нам, ребята, я правда. Глядите. Ну-ка, дом. Что, ребята, сегодня наша задача построить бункер. Этот динамит, сказали, взорвется в 10 минут. Давайте, ребят, тогда побыстрее начнем наше видео и построим поскорее бункер. Сейчас, ребят, мы берем, не знаю, почему это называется коренная порода, но я называю бедрок. Такой самый прочный блок, кто не знал. Наша, ребят, сегодня задача поднять хотя бы 10 лайков, потому что канал новый. Я извиняюсь, то, что не было видео один раз, потому что, занят. Ребят, короче, давайте пока начинаем. Я буду копать быстрее, кстати, надо, ребят. Ну, допустим, где-нибудь вот здесь. Так, ребят, давайте быстрее. Так, копаем. Да, ребят, тут еще гравий. Так, ну ничего, ребят, надо нам именно себя спасти. Жители, не знаю, они уже вроде спрятались. Сообщения писали. Все, ребят, давайте быстрее. Ребят, некогда. Коллектив, кстати, может пропасть в любое время. Давайте, ребят, вот тут сделаем такую небольшую комнатку. Давайте, ребят. Быстрее. Так, теперь, ребята, наша задача сделать тут декор. Ну, вообще-то декор-то как-то не слишком-то надо, но давайте, ребят, все-таки сделаем. Давайте, ребята, быстро. Мне вот очень нравится то, что гравий. Что ж поделаешь. Давайте тут тоже уберем. В принципе, ребят, гравия такого будет достаточно. Надеюсь, ребята, это не грифер динамит поставил, это такой бывает персонаж. Ну, в большинстве, блогеров там все такое. Давайте, ребят, побыстрее. Так. Переберем, ребята, кровать. Кровать-то как бы не обязательно. Ну, надо все-таки, конечно. Давайте, ребята, печку. Так, книжный шкаф. Давайте это все пихнем куда-нибудь. Сундук поставим. Так. Теперь, ребята, мы тут ломаем. Вот. И вот здесь все. Так заделываем. Тут у нас, ребят, будут стоять эти наши инструменты. Так, быстрее. Так, ребята, ну что, деревья ничего не останется. Вот, ребят, теперь вот так. Где так вот. Теперь, ребята, наша задача вот здесь все сделать. Тут уже поняли. Вот. Ставим сундук. Ставим факела. Можно такие леять. Я вот ставлю вот такие классику. Вот, ребят, получилось даже очень прикольно. Давайте уберем же факел. И поставим нашу лесенку. Почему-то не взялась. Так, вот. Вот. Ребят, давайте все на всякий случай без другому обведем. Давайте, ребят, еще люк железный поставим на всякий пожарный случай. Ну, не на пожарный, но на всякий случай. Давайте, ребят, так. Ребят, просто забудьте где. Наши люки туда придется так писать. Люк. Так, вот. Так, да что, ребят, такое? Чего вот не нравится? Так, ребят, давайте быстрее тогда берем рычаг. Вот это. Работает? Да, работает. Так, вот здесь как сверху будет открывать. Давайте, ребят, пока закроем.
ребят. А вот так вот цвет подведя, вот так можно? Короче, ребят, давай не так это поставим. Я думаю, ребят, надо зажигалки. Ну все, ну принести предметы все мои. Ой, так, давайте это все по-быстренькому берем. Берем вот так зажигалки, там мечи, топоры. Ну. Ребята, прячем все. Лагает, дико лагает. Ребята, случайно реально не хотел. 5 FPS у нас по 30, 33, 27, 17. Ждем, пока у нас FPS, ребят, будет чуть повыше. Блин, ребята. Интересно, жители выживут? Ну, ребят, если будет 40, то уже можно вылезать. Вперед 40. Можно вылезать. Ничего себе. Разнесу. А, ребят, у меня FPS еще. Прогружает, что ли? Короче, ребят, я не понимаю, что тут было. Офигеть. Тут так по высоте пронесло. Ничего себе, ребят. Ну, ребят, вот так бывает. Извиняюсь, что подлагивает FPS. Ну, прогружаешь ведь взрыв. Да, ребят, теперь все восстанавливаем. Да ладно, у меня копия есть, мир. О, мам, мой домик. Хотя проверим, блядь, что я тут осталось живой. Ну, если только чердак остался живой. Ну, ребят, остальное это как-то, да. Блядь, даже свет работает прикольно. И кровать. Ну, даже еще стоит вот на этих штучках буквально. Хотя буквально чуть-чуть так надо. Ой, ребят, моя машина выжила. Да она даже не ну, чуть-чуть, даже она не пострадала вообще. Ничего себе, ребят. Светофор. Все с ним ясно. Ты сломался у нас. Вот, ребят, его уберем. Тут, ребят, не так интересно стало, почему тут так именно динамит прошел этой полосой. И вот это вот вопрос. Ребят, если что, зажигалку не хотели. Ну, я не хотел поджигать ничего. Ну, ребят, ну вот так вот и бывает. Ну, ребят, давайте тогда прощаться. Ребят, если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А я вас всех... Ну, короче, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока.